Странно, я ведь не ел малины. Откуда взялась малиновая косточка? Так вы Давич, целовались с Наташей Ростовой? Ну, Причем здесь малиновая косточка? Так вот, Наташа Ростова третьего дня брала в рот у Корнета Плетнева. Ну, откуда взялась малиновая косточка? Барин, Корнет Клетнев на прошлой неделе выебал в жопу своего денщика за то, что тот сожрал с собака баранку в малиночном варенье.